как ожидали мы, победа была тяжелая, и до этого разговаривали, и настраивались, и понимали, что тяжело будет играть с хозяевами турнира, но тем не менее, тем не менее, я бы не сказал бы, что проявили характер, можно сказать, дотерпели до конца, хотя не использовали много хороших голевых моментов казалось, что забей гол и игра закончится. Но не получалось. Нет, не смотрел за статистикой. Наверное, это мое упущение. Но, тем не менее, мы понимаем, как играть в атаке как играть в завершающей стадии, поэтому есть у нас свои принципы ведения игры, и от этого мы не отходим, но еще раз повторюсь, мы создали достаточно много моментов, но, конечно же, реализация в завершающей стадии подвела. Я думаю, что в ближайших играх мы сконцентрируемся и будем более внимательны в завершении. Скажу честно, что на протяжении всего чемпионата у нас отличалась забитыми голами вся атакующая линия но э, Назар в последних играх действительно э, можно сказать э, прибавил в этом компоненте и у него получается то есть он действительно как говорят почуял э, запах э, голов поэтому молодец что сказать? Но я бы не хотел бы сейчас акцентировать внимание, потому что вся борьба впереди еще, и самые ответственные игры они нас ждут впереди.